Здравствуйте! Сегодня я вам хочу рассказать, как приготовить тесто на чебуреке. Я вам расскажу свой рецепт, который в нашей семье очень всем нравится. Поэтому давайте сделаем так. Вот нам наш рецепт нужно. 250 грамм маргарина, пол чайной ложки соды, пол чайной ложки соли, 2 столовых ложки сахара, 2 яйца, пол-литра кефира и 5 стаканов муки. 5 стаканов муки – это где-то приблизительно кило кг. Муку мы, как всегда, берем, просеиваем. Так мы просеем все 5 стаканов. Вот мы муку просеяли, теперь в муку я добавляю соду и на терочке натираю маргарин. Потели и теперь делаем крошечку. Вот у нас получилась вот такая крошка. Мука, маргарин и сода. Теперь мы берем пол литра пол-литра кефира выливаем. Добавляем сюда сахар, соль и, конечно же, яйца. Два яичка. И венчиком все сбиваем. Ну вот теперь мы взбили кефир, яички, соль, сахар. И вот в нашу крошку мы все теперь постепенно добавляем и размешиваем. Но вот видите, у нас вот получилось такое тесто. Мягкое, воздушненькое. Но оно у нас требует немножечко отдыха, чтобы оно было. Вот мы его готовили где-то примерно 15-20 минут. Все у нас заняло все это время. А теперь оно должно прийти в себя. Мы его ложим в мисочку. Можете накрыть полотенчиком, как вам удобно. Можете пленочкой закрыть, и мы его оставляем на 10-12 часов, чтобы оно пришло в формочку свою, какой нам нужно. Вот прошло у нас уже 10 часов, тесто наше выстоялось. Мы его немножечко обомнем. А теперь тесто мы отставляем в стороночку. И будем говорить насчет э, начиночек. Я беру свиной фарш. Вот здесь его килограмм. Фаршик должен быть жирненький. Со солить и перчить по вкусу. Нужно 300 грамм лука потереть на вот такой миленькой терочке. Перемешиваем. 3-4 ложки кефирчика мы добавим. Вот мы сделали фарш. Он должен быть не крутым. Вот его консистенция. Я добавила еще несколько ложечек кефирчика. И вот получился у нас вот такой вот фаршик, чтобы его было очень удобно намазывать. А теперь мы берем тесто, Немножечко делаем подсыпочки. Чуть-чуть в муке обваливаем и делаем вот такие маленькие шарики. Шарик у нас каждый, ну, приблизительно где-то вот такого размера где-то уходит 50 грамм теста. Ну вот, с мясной начиночкой мы закончили уже работать. Теперь я хочу вам предложить следующую начиночку. Это творожная начиночка будет у нас. Подсаливаем его и добавляем ненарезанного укропчика. И все перемешиваем. Это получается вот такая вот начиночка. И сейчас мы точно так же начинаем раскатывать тесто и лепим чебуреки. Вы знаете, хоть всегда что-то узнаешь, когда-то новое, хочется его попробовать сделать. И вот я была у своей правнучки, которая нам устроила пижамную вечеринку. А вот мы сегодня подумали, идем к друзьям и решили им сделать не чайную вечериночку, не пижамную вечериночку, а устроим им чебуречный вечер, чтобы они себя все чувствовали хорошо. Большое вам спасибо, что вы посмотрели наше видео. Из, из полученного рецепта у нас получилось 38 чебуреков, которых мы с собой забираем на вечеринку на нашу. Если вам понравился наш рецепт, поставьте нам, пожалуйста, лайки и подпишитесь на наш канал. Приятного аппетита, всего вам доброго!